Всем привет! Сегодня будет реакция на клип «Кури, не кашляй». Вот. У меня к этому треку средние отношения, вот, учитывая тот факт, что Кирилл любит делать разные рифмы, вот, и любит писать рэп. Рэпчик я слушать люблю, но даже по юмору можно перейти какие-то границы, и мне это нравится в рэперах. Вот, когда они переходят границы и начинают творить какую-то жесть. И это круто. Вот. Я люблю треки Кирилла, слушать киношку, обожаю слушать Хламидия у меня на первом месте, по моему личному топу. Хламидия на первом месте, а киношка на втором. Я сразу же начал искать отсылки. Вот, все это круто. Я люблю всем этим заниматься, отсылки искать и слушать его клипы. Это одно удовольствие для меня. А вот и клип «Кури, не кашляй», он средний, вот, потому что юмор можно трактовать по-разному и подавать любой трек по-разному, даже несмотря на дисклеймер, но все равно это произведение искусства, как бы Кирилла не хейтили и так далее. Погнали. Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь шашку. Здесь сразу же отсылка на Костика Смерча. Вот. Кирилл говорил, что здесь отсылка на Костика Смерча, который не был в клипе, потому что у него было давление. Если вам интересно, откуда я знаю, я смотрел видео Кирилла, где он сидел, разбирал клип «Кури, не кашляй». Вот. Поэтому я знаю все эти истории. То, что у Костика Смерча, по-моему, давление было, и из-за этого он не прошел сниматься в клипе. Третье, это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Вот об этом я и говорю. Кирилл не жалеет юмор. Это реально круто, потому что он рассказывал, что это его. Не буду говорить, что, но вы поняли, что это такое вот Кирилл не жалеет юмор вообще. Вот за это я его уважаю. Я реально поздоровался, курил на жестком режиме. Вот эти фотографии, наверное, были сделаны, когда снимался клип. Вот эти вот фотки. Я почти уверен, что это фотки со съемок. На жестком режиме. Я реально поздоровался, курил на жестком режиме. Отживай, не пойму. Позавтракал дымом. Вот это вот классный переход. Вот, точно такой же переход был в киношке. Вот это вот круто. Кстати, я себе тоже такую же цепь, может быть, найду. Или чуть-чуть подешевле. Ну, может, посмотрим. Я тоже такую же цепь хочу себе найти. А очки, ну, плюс-минус такие же, но лучше. Позавтракал дымом, после им перданул. Ну, не знаю. Мне кажется, вот юмор, хоть он его не жалеет, но его за это хейтит иногда. Или хейтили. Еще раз. Позавтракал дымом, после им перданул. Кури, не кашляй. Не знаю. Мне кажется, что Кирилл зря хейтит вот из-за того, что у него вот такой юмор или такая вот подача, зря его за это хейтит. Кури, не кашляй. Это совершенно не фотки не с того стриптиз-клуба, который был в Хламиде. Это совершенно не он. Потому что я точно помню, что такие фотки были на клипе Хламидии. Вот. И точно такой же стриптиз-клуб был в клипе Хламидии. Это совершенно не оно. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню. Обалденные фотки были. Реально, вот такие фотки я предпочитаю ставить себе на рабочий стол. Не кашляй, чтобы взрывал Вот такие фотки обалденные. башню, чтобы тебя взрывала башню. Я выхожу
выхожу из тумана. А как это так получилось? Я выхожу из А, тумана. а как это так вышло? В чем прикол? Где фокус? Какой трюк должен... В чем трюк-то? Как это так вышло? Да нет, не пьяный. Кстати, вот это вот прикольные штуки. Скорее всего, похожи на фанту, которую я обожаю. 10-й аквило под кольца, на кольца 3-5. От моей тяги нет. Прикольная вставка была только что. Вот это вот прикольная вставка. От моей тяги не сойти с ума. Вайпер. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке, в бакине жижа от слиз. Немножко рано запустили Маушера. Реально немножко рано. Потому что по оригинальному клипу он чуть позднее был. А сейчас его немного рано запустили. Не знаю. Как бы я не... Как бы Маушера не хейтили, но больше всего мне нравится исполнение Кирилла в любых треках. А вот Маушер... Он сам просил негативить, искать негатив, поэтому я его ищу. Это было сказано в реакции, не буду говорить кого, но когда он смотрел клип Хламидии одного блогера, с которым Кирилл поругался, Игорь сам просил искать негатив в клипах. Вот я его ищу, чтобы как бы постебать. Вот. Но кусочки Маушера в любых треках мне нравятся реально, но в этом мне не понравилось. Кусочки Маушера, вот его строчки мне не понравились. Вот. В киношке окей, в Хламидии ради стёба окей, но здесь, прости, Игорь, но нет. Они могут кому-то понравиться, но я не выкупаю это просто. Пока ты курил пятку, я уже курил. Вот строчки я не выкупаю, а вот это вот мне нравится. Вот это вот мне нравится, типа, мало того, что это отсылка на Хламидию, потому что он снимался точно такой же кофте, так это еще точно такой же эффект с расстроением, ну, типа, когда 3 персонажа в фильме или в треке, точно такой же эффект был в Хламидии и в киношке. Я уже курил кис из винограда, с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке. Это было почти сделанное обещание Кирилла, только тут надо было не через рот, а через 5-ю точку это делать. А здесь опять, как в тот раз, переход на рот. И это круто. Вот такой переход мне нравится. Но обещанный переход, когда там было стриптизерша, там вообще, наверное, он никогда не сделал. Он сам говорил в реакции, типа, лучше бы мы сделали еще переход через... Сами знаете, что стриптизер, что такое, думаю, ну ладно, если ты это сделаешь, что это поднимет тебе уважение, но, к сожалению, он этого до сих пор не делает. Интересно, почему? Ну, переход вот этот вот прикольный. Хотя с 3D-шным ртом мне понравился больше, но это тоже крутой переход. Мечтаешь о кореянке. Я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу. Я еще видел точно такой же клип, но только с голосом Леди Баг. Я удивлен, то, что они Леди Баг не пригласили сниматься, потому что Ландау, ой, блин, какой Ландау, Фатура, а нет, Атура, я оговорился, Атура, конечно, прикольный трек, прикольный в треке, но, блин, с Леди Баг было бы еще круче. Я слушаю, это прям рай, просто рай. А здесь, ну, Атура, это, конечно, прикольно, но с Леди Баг было бы еще круче. Типа Атура. Я не знаю, как этого чего зовут. Тоха, Мошер, Джирака Уни, Леди Баг и пятерка с Мошером. Это было бы еще круче. Уж поверьте мне на слово. Я слушаю, я знаю, о чем я говорю. Он не жалеет юмор, и за это я его уважаю. Потому что паришь, или паришь громко на пати, или тихонечко ты сил деда. Штырева, наверное, после этого крутого клипа. Я, кстати, твоего
Кури не кашляй. Кури не кашляй, кури не кашляй, Гарри, кури не кашляй. Башню, чтобы тебе взорвало башню. Ха. Вот да, да. Оформлением титров круто поработали. Вот. Очень круто поработали. Спасибо за такое крутое оформление. Я настройки, сменил кинотрак. Классно. Я твою мамашку, какого хрена у нас... Осуждаю. Фруктами встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me. Я... Полная версия на всех площадках. Да я уже слушал полную версию на всех площадках. Вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me. Я... Полная версия на всех площадках. Я уже слушал полную версию у Кирилла на канале. Вот. Ну что можно сказать, подводя итоги. Клип прикольный. Вот. Отсылки здесь. Их тут куча. Вот. Учитывая тот факт, то, что Моушер сам говорил, типа, в реакции на хламидию, типа, если вы хотите, вы можете разобрать все клипы Кирилла, но отсылки их там куча. Вот я делаю буквально сейчас то же самое. Отсылки ищу в клипах, чтобы это было прикольно. Чтобы потом... Ну, Моушер удивляется, конечно, какие у меня длинные реакции, но... Опять-таки в клипах отсылки лучше поискать, чем слушать просто песню. Слушать песню, конечно, прикольно, но искать отсылки это еще круче. И слушать с отсылками песню и искать их, это еще круче. Но слушать тоже круто. Вот. Так что, Артем с канала Кадзакраб, я тебе передаю привет. Вот. А с вами прощаюсь. Лайки, подписочка, комментарии. Всем пока.